В краю далеком есть магический лес. За каждым деревом полно в нем чудес. Этот мир ждет и нас. Нас там встретит Филин острый глаз. Летает высоко и смотрит далеко, чтоб лес в порядке был, уютен, чист и мил. А это двое друзей, не разлей вода. Они летают к луне и вместе даже во сне. Каждый день. Филин острый глаз летает высоко, но с ним всегда друзья его. Приключения совенка. Совенок учится плавать. Автор сценария Джимми Хибберт. Моя очередь, смотри, вот так. Теперь я, хопля. Здорово! Смотрите. Моя очередь. Вот так. Привет, ребята. Чем вы занимаетесь? Мы собрались спросить, не хочет ли маленький Ух поиграть с нами. Конечно, хочу. Опля, ты водишь. Нечестно, я был не готов. Ты водишь. Опа, ты водишь. Вернись. Попался. Ты водишь. Я тебя поймаю. Запыхался. Я тоже. Ты водишь. И ты. Ты. А теперь ты. Нет, ты. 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 Маленький Ух, Фли, идите сюда. Водичка такая прохладная. Мы не можем. Мы не умеем плавать. Не можете плавать? Что ж, это надо как-то исправить. Но как? Пошли. Сегодня ваш первый урок по плаванию. Урок по плаванию? То есть настоящий? Маленький Ух будет учиться плавать. Успокойтесь. Потише, потише. Я буду держать вас, а вы работаете лапками и гребите вот так. Готовы? Я готов. И я готов. Вот так. У вас хорошо получается. Да, отлично, маленький Ух. Здорово, Фли, прекрасно. Продолжайте грести. Хорошо, уже получается. Очень хорошо, очень хорошо. Смотрите, вы плывете. Посмотрите на меня. Они плывут. Ура, Фли и маленькому Уху. Я плыву. Я плыву. Не забывайся, маленький Ух. Посмотрите на меня. Ну, посмотрите же. Я смотрю, Фли. Я смотрю. Да, я тоже. Скучно, правда? Скучно? Совсем нет. Это интересно. Очень интересно. Это навело меня на мысль. То, как они плескаются в воде? Именно. Если эти полоумные научились плавать, мы тоже сможем. Да. Но только зачем? Когда в нашем репертуаре появится новый метод нападения. Пошли, надо отточить наши навыки плавания. Хорошо, пап. Папа, а что такое репертуар? Это чайник, в котором хранят воду? А, нет, это шкаф. Или... Посмотрите! О, великие небеса! Это же маленький Ух и Фли. Привет, острый глаз. Так, кто бы мог подумать плаванию? Да, я научил их. Фли, маленький Ух, посмотрите, кто здесь. Острый глаз, смотри! Я умею плавать. И я тоже. Молодцы, ребята. Это впечатляет. Я завтра снова приду сюда и еще поплаваю, острый глаз. И я тоже. Да, и может быть попробую плавать даже под водой. Да! Если так, то вы, возможно, найдете обломки веселой лягушки. Правда, лягушка? О, да, это правда.
Веселая лягушка. А что за веселая лягушка? Да, что такое веселая лягушка? Что это? Что это? Ну, был такой корабль «Веселая лягушка». Он принадлежал моему прадедушке. Но однажды ночью разразился чудовищный шторм. И корабль затонул, осев на дно пруда со всеми сокровищами. Сокровищами? Так чего же мы ждем? Вперед! Завтра охотой за сокровищами займетесь завтра. Сейчас пора спать. Затонувшие сокровища. Разве это не здорово, что мы научились плавать? Завтра, когда маленький Ух отправится на поиски сокровищ, его будут преследовать два очень умных и хитрых варана. Привет. Доброе утро все. Мы пришли. Привет, маленький Ух. Привет. Что это у вас? Это пустые стебли камыша. Теперь мы сможем дышать под водой. Вот так, ясно? Пошли, Флип, вперед! Папа, а на дне пруда правда есть сокровища? Ну, я не совсем в этом уверен. Но зато пока они будут искать, им будет очень интересно. Очень. Ботинок многоножки. Мне это не нравится. Отстаньте! Сокровища! Что это? Этот мерзкий Вилли. Он, наверное, подслушал, как мы говорили о сокровищах. Что? Что случилось? Мы искали сокровища и уже думали, что нашли их. И в этот момент Вилли и малыш незаметно подплыли к нам сзади и... И они выбили у нас дыхательные трубки. И нам пришлось всплыть, чтобы вздохнуть. Нам это не показалось смешным. Теперь Вилли получит все сокровища. Я так не думаю. Это просто история, которую мы, лягушки, рассказываем детям у костра. Простите, если... Кажется, я поймал громадину. Пожалуй, мне понадобится помощь. Вот так, тяните, тяните. Тяни! Это Вилли. Вилли Варан. Что вы делаете? Отпустите меня. Вы... Хорошо, я отпущу тебя. А только если ты пообещаешь оставить нас и наш пруд в покое. Папа, папа, что происходит? Где сокровища? Я скажу, что происходит. Мы идем домой, и никакого сокровища не было. Но я видел его. Такое сияющее и блестящее. Да, это был этот крючок, грузила и блесна. Теперь отстань от меня. Отстань! Отпусти же меня! Вот так, ступай. Ступай. Смотри, чтобы я вновь не поймал тебя здесь. Значит, в реальности сокровища нет. Вернее, так думает папа лягушка. Но возможно, что оно есть. Да, возможно. Завтра я вновь отправлюсь на его поиски. Спокойной ночи, острый глаз. Спокойной ночи, маленький Ух. Спокойной ночи. Композитор Кейт Хопвуд, режиссер Лео Нейсон.